Здесь будет находиться кухонный гарнитур. Здесь будет стоять большой остров. Здесь будут декоративные полочки, большой обеденный стол. И пространство кухни перетекает в зону гостиной. Получился такой насыщенный элементами потолок, но при этом за счет того, что потолок почти 5 метров высотой, мы на этой высоте уже сильно не замечаем оборудование, но при этом оно выполняет свою функцию: кондиционирование, системы вентиляции, вытяжки, различные светильники и встроенные на потолок колонки.